Итак, здравствуйте. У меня Volkswagen Touareg. Я им владею уже 5 лет. Из сотого бруска я запилил вот такие башмаки, которые подкладывал под колесо для того, чтобы отдомкратить машину или что-то сделать. Итак, прошло 5 лет. 5 лет у меня что-то всегда громыхало, подстукивало. Я думал, наверное, это задняя подвеска. На форумах читал. Люди часто там обращались по гарантии, чтобы что-то с этим стуком сделать. Здесь вот у нас есть запасное колесо. Что я обнаруживаю? Я обнаруживаю стук. Вы слышите, характерно, да? Почему он у меня так слышит? Ну, так все время на кочках. В течение 5 лет сзади что-то подстукивало. Достаем. Вот такое устройство. Ну что, во-первых, бруски не стоило было бы запиливать. Так, конструкция очень удачная. Ну вот эти две штуки лежат там и громыхают добросовестно.